Ну, заяц. Мама тебя испугнул, да? Он, смотри, рыбка, да. Где папа? Ищи. Где рыбка? Тебя не клюют. Сидела, знаю, телефон в руке, она уже тут. Че, так всю рыбу распугали, опять пришли помощники. И пусто. Червячок. Только червячок. Съела. Сидела. Не вкусно. Ну, сразу лопает. Ты еще так мучай будет ее. Не, она ела тогда. Не набрать. Будете есть, нет? Рыбачки. Да, ты будешь кушать, нет? Если кушаешь, то кушай, нет, тогда выкини. Не надо на меня так смотреть, все равно не идите, что мучить? Мелких не выкидываем, а крупных вкусный коробочек кладем. Крупно есть, нифига мелочь. Ничего мне нет так вкусно. Мусор за вами собираю в кармане. Нет ничего. Вон. Ну, папа тут таскает одну секелявку. Будьте. Да не надо, они не Лучик сейчас с кушают. удовольствием слопал. Ну. Штук 5 сюда, или сюда. Это не будет. Рыбачки. Пошла, маз. Сначала разогнали всю рыбу. Помощница. Мать ждет на жарку вообще-то рыбу. Что-то... Да, Арчи, я тоже возмущена. Мышка. Мышка ругается. Что домой пойдет где-то тоже, да? Рыбачка. Че не ешь? Ну, кто ждет, он хоть лопает сразу, как крокодил. В руке в рыбе пахнет. Солененькой бы. Может ее солить? Что, пусто? Пусто, пусто, девочка, пусто. Прям как будто есть будете. Проживает. Рыбачки. Кто у нас рыбачки? Давай зайку. Зайку? Зайку. Нет, зайку. Зайку. Ой, ты наша умничка.
Думала, нет ничего, особо не брала ничего. Девчонки на рыбалке спать. Наши красоточки. Ой, красоточки. Так, что скажешь? Ничего нет у меня. Рыбачки. Типа, хотят что-нибудь. Жду. Сначала все разогнали рыбу. И нет ничего. Оп, резко. О, упал. Такая шла, чуть леску не порвала. Ну, скажешь. Давайте хвостиками ловите рыбку. Тихо, рыбу распугаете. Вон рыбка. Побольше. Девочки. Крупный карасик попался. О, уже какая-то рыбка попала. Красивая. Но это пускай растет. Ну, кто, карась? Ну, карасик, да. Ну, то тоже карасик. Ну да, это карасик. Это с ладошки. Ну, крупнее, чем то есть тисики лепки. Ну, видишь, крупная рыба, даже вот, ну, смотришь, прям, ладно, хорошо. Ладно. У тебя каждую минуту, получается, рыбка ловится? Да, тут прямо подойдет ко всякому. Успеет закидывать. Большую можешь сеть поставить. Ну, пока что сетью, да. Там, кстати, тут мелочь, кушами, да, идут. Отходить крупно. Девочка, давай, ныряй за рыбкой. Вот и моя девочка. С травинкой в зубах. Куда она? Что, тут пискнула, что ли? Непонятно. Да, нет. Где-то, наверное, соседка по зубам Да, дала. соседка, наверное, сначала. Я думала, они к деткам они. Все, Надо рыбаки зеленую, да? ушли.